Ребята, вот такая у нас знахідка. Знайшов її камрад. Давай покажу. Покажу, да, давай. Вот такая вот штука попалась дяде Васе. А, от шапки. О, вот так, да, на солнце. О. Закрой. Да. О. Есть. Думали, это ауреус, но на самом деле это подражание. То есть, если посмотреть, таких монет по-настоящему нету. Ну, видите, буквы кривые, все ходят. Да. Ушко припаянное. Видно? Да, видно. Ну, пробовал, 900 плюс написано. 900. Вот такая вот Да. монетка попалась. Только на совете может быть написано. Да. Сейчас мы проверим, кстати, как она пищит, потому что покажем много вам. пытаем, как по ВДИ, там, да, все дела. Сейчас Тимур Ну, Емирович монетка продемонстрирует. просто Емирович, а ну, запускайся. Сначала звук. Звук сначала. А теперь ВДИ. Сейчас ВДИ покажу. 85. 85, ребята. 84, 85. А ребром? 87, 82, 84. Ну, у нее еще просто ушко есть. Да, ушко, за счет ушка, видишь? 86, ну. А теперь, а ну стоп. Так. Оно вот так. Попробуй. Четко. 83, 84. Звук четкий. Короче, находка вот. Да, ребят. подожди, вот А ну, 14 частота. стоит. 14 частота. О, 72. Это на 14. Гильзач, ну давай повыше сделаем. Нормально. А теперь давай поставим чуть больше частоту. Частота теперь сколько? 31. 31, вот, Давай дальше. 54. 54. 54, давай. О, сыречек. Ну типа Ну, цель. да. 88 на 54, ребят. 90. 89, 90. На 54. Так что так, ребята. Все еще есть, все впереди. Метка, наверное, будет скоро в продаже, так что кто хочет, пожалуйста. Участвуйте в Да. торгах. Красавица. Так красавица вообще. Ну, такое. Маленькая вообще. Маленькая, блин. Пойдет.